да? Не знаю. Дергает, что ли? Что у тебя фрикцион? Дергает или нет? Непонятно что-то. Ну, вроде удар был, да? Ну да. И загиб. Может быть. Ну что, рыба есть? Есть, дергается. Давай, тогда я тебе буду помогать. Сильно дергается? Нормально дергается. Только угол такой не дал. Стоп. А, вот он почему дергается. Опа. Да. На ходу, да, взяла? Ну, вроде бы да. Что? Дергает? Ага. Вроде дергает еще. О. Смотри, если щука наверх не поднимаю ее. Наверх, видишь, идет леска. Сейчас сама. Скорее всего. Да, волны пускает. А, совсем мелкая. Тогда сейчас. Опа. Все. Ушла. Что? Отцепилась. Ну, это щука, скорее всего, небольшая. А нет, окунь, нифига себе. Окунь, это здорово. Не поднимай. Тут поднимешь. Не поднимай там не поднимай. Пусть под водой идет лучше. Вниз. Удочку вниз. Вот так, да. Еще. Мелкая, блин. Так и дал ты ей на свечу выйти. Ну, пойдешь? О, пошла. Что? Нормально давит? А, вон она у тебя поверху идет. Блин.
О, какая. Что там это? А то Неизвестно. известно. Мелочь. Судак, наверное. Судак. Все правильно, снизу затянет. Ага. Давай. Вниз сразу делай, чтобы он наверх не вышел. Смотри, на это, на корягу ведешь, сейчас запутает. А, все нормально. Все, тащи спокойно, как тебе удобно. Плохо то, что ты ее к коряге ведешь. Вот так делай на эту сторону. Чтобы она... О, хорошая. К низу, к низу, к низу, к низу. Кончик к низу. Чё ты как-то тащишь? Зачем так лодку крутишь? Нет. Все, тащи, как тебе удобно, ладно. Пусть играет, пусть играет. Не спеши, не спеши. Пусть играет. Очень сильно не подматывай. О. Не спеши, пусть походит, поиграет. Все, поводок вижу. Все, больше не подматывай. Аккуратно, аккуратно сюда. Блин, не так ты делаешь. Аккуратно, медленно. Есть. Расслабляй фрикцион. А может вообще зацеп? Вот что-то вообще не дергается. Может вообще зацеп вообще не дергается. А, тут вроде чуть-чуть. Понятно. О.
Есть что-нибудь? Мелкое, да? Ты сеткой сейчас меня зацепишь. Лучше держи над водой. О, Давай, давай. ну что там опять? Посмотришь. Сразу бери сходу. Щука, щука. Слышишь? А, вообще мелкая. Давай, иди. Дергает хоть нет? Что-то на рыбу не похоже. Трава вроде. Дергает. Что-то маленькое. А, рыбка. Судак, походу. На щуку не похоже. Ага. Давай. Оп. Совсем малыш. О, За дедом, за прадедом. давай. Опа. Может подсакивать. Посмотрим. Штук цепляет. Поддавливает. А маленький. Нет. И подсакивает. О, давай сразу, а то еле зацепился. Давай, лови. Оп. Ай, мелкая щука. Давай. Все, пошла. Давай.
А, не, у меня пусто, походу. Ну, удар был. Давай так. Капали? Давай. Так. Нормально, что ли, размер? Ну такой. Давай так. Опа. О, пошел. А, щука. Наверху вот ругается. Приличная щука. Ставь сразу аккуратно, чтобы не мешалось. О, блин. Ну давай. Опять щука. Малышка. А, не буду я вот так. Из пацака вытащишь. Посмотрим. Да, наверное. Не надо, не надо. Или давай, не знаю. Мелковато, да? Ну пусть за дедушку. Желтый сразу сработал. Не поднимай, видишь, хочешь наверх идти. Что, не дается? О! Сойдет.
Это наша рыба, да? Да. Хорошо бы, если бы судачок был. Для судачка нормально. Да, мы зацепили. Ну, делай. За меня, сделай за меня. Давай вот так. Ух ты, судак. На. Давай. Судак, наверное, небольшой. Подожди. Сейчас посмотрим. Совсем легко идет. Мелкая вообще, бля. Жерех. Сордай. Давай. Бойкий. Нормально, да, это же жерех. Хорошо. Сопротивляться будет. Что, нету, что ли? Сидит? А? А вы? Что? Что это? Окунь? Нет, жерех. Жерех? Нормальный? Хорошо, как у тебя. Что? Красиво. Ага. Окунь. Да. На фотосессии. Да. Кусок. Ногу подмотал. Все, откладывай. Плохо зацепился, давай. Мелкая. Нормально. Без посадки.
Не засекся. О, значит твоя засеклась. Щука, да? Давай к низу. Походу она твою атаковала. Но удар у меня вообще мощный был. Чуть из рук не вылетело. Что, тоже что ли мимо? Может это бровка там такая? Как удар, да? Посмотрим. Точно нет? Удар прям смачный был. Чуть. Здесь сколько вот ничего нет. Давай так. Даже легче, чем воблер. Конечно, мелкий. Точно, судачок. Ой, хорошо давит. Еще мелкий? Не-не, хорошая. Так надо. Да, давай, подсак. С этой стороны. Уже тут. Да не, мелковато. Хорошо, что ли, давит? Да, нормально. Я смотрю. А, что-то интересное прям. Что-то там вот поймать. Не крути лодку. Чем лодку крутишь? Все, сошла. Есть! О, на камеру. Вот это же неплохой размер. Давай, не шуми мне, подсак. Давай. Да давай так уже. Есть. У тебя без рыбы, у тебя воблик. Давай мою возьмем. Слышишь? Это мелкий. Так вот. Судачок хороший.
Ладно, давай так вот. Все. Хорошо зацепился. Опа. Я забакил опять. О, окунь какой здоровый. Окунь хороший. Все, опять окунь. О, кидай. Сейчас снова рыбу кидай. Это мелкий. Я же тебе говорю, окунь. Жерешок. Небольшой. Нет. Ну давай все равно возьмем, я его отцеплю аккуратно. Подсак нужен? Да. Ты еще что крупнее? Нет. Судачок. Нормально. Окунь. Ох, вниз. Мелкий. Тут не зачет. Ну-ка. Есть. Подсак. Понял? Смотри, а размер-то хороший.